Добро пожаловать на второй день первого этапа LCS U Spring. Сейчас протекает первая игра второго дня. Играют SHC против Alliance. И со мной Эдвард, наш саппорт. Я думаю, многие игроки сейчас негодуют, так как им приходится играть с саппорт Киненами, с саппортом Муму. Не жалко ли тебе вообще игроков в соло-ку? Да что тут жалко. Саппорт Кинен на самом деле очень сильный пик на самом деле в соло-ку. А Муму он такой, да, немного не соло-ку чемпион, но ничуть не жалко. Пусть все мучаются. Ну, раз люди будут играть на них все равно, не мог бы ты дать им пару советов для игры на каждом из этих героев? То есть Муму и Кинен такие два героя, которые больше как бы в тимфайте как бы решают. Но Кинен он на линии тоже решает, потому что он рейнджовый герой, он может харасить, там, у него есть стабильный стан. Если ты заряжаешь автоатаку на W, и, то есть если попал кушку, значит стабильный стан есть. И довольно неплохо ты доминируешь линию 2 в 2, что у нас было в игре против Копенгаген Wolves. Ну, советов толком нету. Главное попадать скиллшотами, это самое, наверное, трудное за этих героев. И как бы инициация, это то, что у них самое такое серьезное в этих героях. Как бы надо уметь просто играть, все для них. Ну, давай, наверное, продолжим разговор о нестандартных саппортах. Один из таких саппортов, которого я видел, это был Ли Син в игре полуфинала OGN, где играли Озон против Найджин Black Sword, Найджин White Shield, и на нем играл Мата. Видел ли ты эту игру, и что бы ты вообще мог сказать об использовании Ли Сина на этой позиции? Я видел эту игру краем глаза, но толком ничего сказать не могу. Тут более-менее... Вообще тут нечего говорить, да? Как бы человек играет на Ли Сине хорошо, и то, что он играет на роли саппорта, не значит, что он не может его использовать. То есть роль саппорта — это сейчас такое... То есть ты играешь за героя. Ты можешь играть за героев, за которых ты хорошо играешь, и они более-менее полезные. То есть те же, допустим, я Киненом хорошо играю, а Муму более-менее играю хорошо. И то есть он играет также за Ли Сина, то есть ты можешь делать там прыжки, вард и ульта, как инсек делает, и быть полезным в игре. То есть совсем дело не то, что он взял Ли Сина, вот он какой молодец, просто он хорошо на нем играет. Ну, получается, что принцип, по которому отбирали саппорта, то есть наличие хила там, или крауд-контроля, сейчас это уже не важно. И мог бы ты вообще сказать, чем ты руководствуешься, когда пытаешься, не знаю, придумать нового героя, которого можно использовать на этой позиции? На самом деле, я всегда ориентировался в контроле. То есть с какими саппортами я играл? Это были всякие Нуну, кто там из этих, те же Кинены, Амуму, которые играл. И большинство это, то есть контроль. То есть, не знаю, я ищу героев, которые дамажат более-менее. То есть Кинен, у него много очень magic damage. Главное это magic damage. То есть, если я буду играть тем же, допустим, Джарваном или Пантеоном, может у них там что-то есть, но как бы собрать армор намного легче, и его чаще собирает. И, допустим, когда ты на боте играешь, у тебя там Джинкс и Кинен, если, то есть, соперник соберет армор, то есть Кинен будет намного полезнее, потому что у него больше magic damage. Вот, в принципе, в этом и все дело. Ну, само собой, на боте играют два человека, и как вообще ты координируешь ли свои решения с Генджи, как он реагирует на твой выбор? Как вообще протекает процесс этот? Вообще на скримах, на всех тренировках мы играем так, не знаю, расслабленно, то есть вообще можешь не говорить, там, можем не говорить вообще вместе, и потом в конце сказать: вот ты дебил, я ему то же самое скажу, или наоборот похвалим друг друга. То есть такого, чтобы мы прям сели и там обсуждали, что-то такого нет, но в играх мы так стараемся, мы подбадриваем друг друга, всегда поддерживаем, говорим, что делать, что к чему, стоит ли что-то делать. То есть мы, как обычная команда, наверное. Ну вот вчера прошел первый день турнира, у тебя была возможность понаблюдать за командами в первый раз. И смог ли тебя кто-то удивить как в хорошем плане, так и в плохом плане? Ну, думаю, удивить никто не смог. Как бы всех мы знаем, со всеми мы играем, наверное. Может быть, удивились игроки, точнее, не игроки, а зрители. Но для нас, наверное, это все стабильно было. Мы со всеми поиграли в тренировках, все знаем, что делать. Так что... Ну, вам осталось сыграть на этой неделе 2 игры. Это матч против Millennium и матч против Superhot Crew. Что бы ты мог сказать об этих двух командах? Я могу сказать, Millennium, она довольно сильная команда. Они в последнее время показали неплохой результат на Battle of Atlantics. В EM Кёльне они не играли, то есть у них было очень много времени тренироваться, и они показали очень хороший вариант, очень хорошо себя показали в матче против СК. То есть
Они умеют получать преимущество, сохранить его каким-то образом и потом закончить игру. Сопоход Крю против них мы вообще даже не играли, не тренировались. Но я могу сказать, у них есть хорошие игроки, то есть соло-игроки. Как команда я их не оцениваю пока что никак. То есть надо поиграть, посмотреть. Ну, давай, наверное, на этом закончим. И что бы ты хотел сказать напоследок в этом интервью? Я хочу сказать спасибо всем нашим фанатам, конечно, особенно русским. Они нас поддерживают моментами. Хочу сказать спасибо нашим спонсорам, Твичу, BenQ, SteelSeries, Pringles. В принципе, все. Всем привет, всем спасибо. Спасибо, что посмотрели интервью. С вами был Эдвард, саппорт команды Gambit Gaming.